Ковыль «Красивейший» — редкий вид из семейства злаки. Встречается в районах лесостепной и степной зон зауралья. Плотно-кустовой травянистый многолетник. Произрастает в ковыль на разнотравных и луговых степях, на опушках и полянах березовых колков. Численность популяции невысока. Обычно является примесью к более многочисленным видам ковылей и лишь изредка на небольших участках доминирует в степных сообществах. Размножается семенами — разрушение мест обитания в результате распашки степей и при интенсивном выпасе скота стали причиной исчезновения растения. Охраняется в госзаказнике Усень-Ивановский. Исчезающие виды животных и растений Башкортостана – это три тома Красной книги.